каналу Миколаїв, це програма Розмова на тему я Тетяна Мілякіна і сьогодні ми будемо говорити про дещо незвично для нашого формату розмови і програми і тему, але доволі актуальну: громадянська відповідальність, громадянська позиція наших земляків. І я запросила поговорити на цю тему в студії гостя. В'ячеслав Сімченко, директор товариства з обмеженою відповідальністю Миколаївський тепловизорно-ремонтний завод. Вітаю вас, пане В'ячеславе. Дякую, що ви сьогодні у нашій студії і спілкуєтеся як зі мною, так і з нашими глядачами. Пане В'ячеславе, нас, по-перше, почнемо з такого поняття громадянська відповідальність. Сьогодні доволі воно вжито його часто застосовують в різних розмовах, в різних при різних подіях. На вашу думку, что оно означает? Знаете, действительно об этом говорят очень много. К сожалению, говорят больше, чем делают. Очень много некоторые пытаются, эти лозунги прям как флагом машут. Зачастую эта ответственность ограничивается постами фейсбуков, какими-то блогами. В лучшем случае где-то может быть какими-то акциями, там полумитинги или полуфлешмобы. Хотя, мне кажется, уже сегодня немножко страна, люди подустали от вот этих разговоров. И в моем понимании какая-то гражданская ответственность это в первую очередь те конкретные дела, которые тот либо иной человек, пусть он там, пусть он политик, бизнесмен, общественный деятель, неважно. Важно то, что есть у него за спиной, что, что он сделал, э, грубо говоря, какое количество э, плюсиков Каури э, себе поставил. То есть э, вот этот вот какой-то вот комплекс мероприятий, комплекс дел, это могут быть как э, в материальном э, выражении, как в духовном выражении, но это должны быть какой-то комплекс этих мероприятий, которые говорят, что действительно вот гражданская ответственность человека, который э, сделал что-то, как принято говорить, банальные вещи, тем не менее, что-то доброе, светлое, вечное. Вы пригадали про Фейсбук, а я так загадала первый тур выборов міського голови, когда Молодь Миколаевская сидела и голосовала в mm -hmm. Фейсбуке, да, и это да. вплинуло на явку тогда ну, наших. Как раз э, во время выборов, всех-всех, всех и до выборов, мэрские, mm -hmm. президентские, парламентские, неважно, как раз это тот момент, когда зачастую и проявляется э, вот то, что называется гражданская ответственность, потому что э, очень много у нас людей которые знают как надо жить как надо управлять что надо делать но зачастую действительно это все ограничивается вот сидением на диване возле компьютера и даже элементарно оторвать свою пятую точку от дивана и прийти вот сейчас на забирательный участок к сожалению не каждый не каждый готов при этом сидя за компьютером, он так простіше, напевно, наверное, не да, конечно, свою позицию, а не все, что согласно В этом Это всегда новый... зачастую хочется сказать, вот ты встань, пойди что-то сделай, mm -hmm. а потом уже... о чому ти піши? Я прочитала у підручнику дивилася, готувалася програму. Громадянська відповідальність це свідоме ставлення особистості. Я зачитаю свідоме ставлення особистості як члена суспільства до його вимог, уміння відповідати за власне життя дії вчинки. Власне, це громадянська відповідальність, основна складова громадянського суспільства. которые мы сейчас пытаемся построить. Нам удастся это сделать, судя по сегодняшнему дню <р zaman democrats> и активности сегодняшней? <р zaman> я, наверное, по жизни оптимист, поэтому я уверен, что однозначно у нас получится. И как бы там ни было, опять же, много критики относительно того, что происходит сегодня. Но, тем не менее, жизнь все равно продолжается. И можно каждый день искать что-то плохое, к сожалению, из... Там яма появилась, там еще что-то, там крыша протекла. И, к сожалению, новостные ленты действительно пестрят в основном негативными информацией. Но при этом мало замечается того, что делается. Вот. А все равно появляются новые ямы, но при этом и все равно ремонтируются дороги, все равно делаются крыши, все равно, то есть каждый день наряду какими-то негативной информацией делаются и правильные полезные нужные вещи просто они немножко менше освіщаються, uh -huh. uh -huh. вот. а тут уже мені кажется, все таки більше вопросогораз ну, хочу... <говорю> <говорю> к вашим колегам <говорю> Я хочу <что> запропонувати <говорю> так нашим глядачам зараз подивитися відеосюжет. Ви сказали, що багато негативних моментів зустрічаються у повсякденному житті наших і миколаївців, і допомога їм дуже потрібна. Зараз про одну складну, але вирішену ситуацію у відеосюжеті. Ще за життя хазяйки житло слугувало складом непотребу. В квартирі протікала каналізація. Сусідів турбував сморід, таргани, і навіть пацюки. А коли жінка померла, все тільки погіршилось. Долге время цим боремося. Ну ні в одні ворота, ні в одні двері нам ніхто не відкриває. Довгера при житті хазяйка наносила туди мусор, як ми знаємо. Вона роботник була Жека. І ось весь хлам, мусор, вона все стаскивала домой. Ну все було ну как забито, все в квартирі. Ну і состояння, звісно, квартири ви самі відео. Проблема таких ничейных квартир ⁇ это то, что страдают не только соседи от плесени, от вони, но и все четыре этажа. В том числе не только канализационные, вот, и, и запахи, и все остальные, ну, как бы так и Это крысы, это блохи. Та все остальное квартира кілька років простояла закритою. Спадкоємці померлої власниці, не поспішали наводити там лад. Щоб потрапити до житла, їх довелось розшукувати за допомогою поліції. Квартира приватизована, наслідники, дочка, син. Син Молдавії, дочка по нашим просьбам по визовам іноді приїжджає, іноді не приїжджає, Ми його говоримо, щоб двері не виламали ні ті на крайні мері. Так ми з нею контакт наладили і по нам вже дала ключ от квартири, мы, чтобы этот мусор з квартири удалі. Після багатьох спроб достукатись у владні кабінети, люди звернулись з проханням допомогти до В'ячеслава Сімченка. Директор тепловозоремонтного заводу каже, що до нього часто приходять з різними проблемами городяни. І от уже прийшла жительниця дому, з скрізь необичний казалось би просьба ремонту квартири. Але реально, коли ми посмотрели, що тут відбувається… То це був так маленький ужас, тому що в сусідній квартирі фактично була каналізаційна вигрібна яма. З моменту звернення минуло три тижні. Цього часу вистачило, щоб відремонтувати каналізацію і вивезти зі злощасної квартири сміття. В свою чергу, санепідемстанція обробила приміщення, позбавивши жителів під'їзду від сусідства з комахами та щурами. Прийшлось. общими усилиями навести там порядок, вывести этот мусор с помощью корабельной администрации, которая выделила машину. Этот мусор вывезли. Департамент ЖКХ помог с подрядной организацией. Срочно сделали разрытие, поменяли трубы. И на сегодняшний день же проблема ушла. По большому счету мы просто скоординировали работу всех тех служб, которые должны от, заниматься этими проблемами. Жители, тут в основном пенсионеры, и, конечно, когда каждая бабушка ходила в какие-то отдельные двери, но ну, не совсем... Ну, получалось все это собрать пазлы вместе. Найближчими днями ремонтники виконують остаточні ремонтные работы в під'їзді, але вже зараз люди вдячні за таке втручання. подивилися відео сюжетно. Зараз хотілося його прокоментувати. Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, як вдалося скоординувати зусилля, ваш коментар в цьому сюжеті вирішити цю проблему, коли руками не вдалося? Виявляється, що треба було якось там які дії привели до того, щоб розрізати е, на, на, на сам дійсно просто я посмотрев, що там відбувається, побачив ту квартиру, побачив, в яких умовах, Эти люди живут, э, ну, просто не было, наверное, предела эмоциям, э, потому что, когда ну, квартира на первом этаже просто превращена э, в канализационную, я же говорю, яму, и в, там фекалии просто в подъезд вытекали через дверь, ну, это просто вот, катастрофа. Э, ну, просто начал стучаться, обращаться везде, во все кабинеты, которые могут повлиять на этот процесс. И при этом, опять же, вот тут больше вопрос, да, как подача mm -hmm. информации. С одной стороны, зачастую многие в этой ситуации сейчас ругали бы, рассказывали, вот чиновники, такие раз такие, сколько времени там люди жаловались, они не решали проблемы. Я как раз хочу тут наоборот ну, подать. Ну, справедливо. Дивились, а, не, не вырешивали проблемы. Ну, да, но не всегда надо, может быть, огульно ругать всех. Я тут наоборот хочу как раз поблагодарить тех людей, потому что все те, кому я обратился с этой проблемой, в первую очередь это корабельная администрация, когда я... потому что... Ну, скажем так, не каждый чиновник всегда, может быть, знает то, как обстоят дела вот, в том хозяйстве, которое ему доверено. Когда я это обрисовал, объяснил, то при этом я нашел такой живой отклик, и все, все структуры, от которых зависело решение этой проблемы, достаточно активно отреагировали, и, слава Богу, проблема решена. Теперь осталось ну, немножко, чтобы оно там проветрилось, Я думаю, несколько недель, и тогда будет совсем Знаете, хорошо. можно предбачить такую реакцию неоднозначно наших глядачей. Ну, добрый, подивляться видео сюжет. Добрый, молодец, втрутився, директор підприємства, проблема вырешена. Иншие подивляться и скажут, ну, пиар. Ну, Де истина а, ну пиар, первых это никогда не было ругательным словом начнем с да, этого да, да, да. Вот. А, во первых а во вторых всегда любое нормальное правильное дело его надо максимально освещать Потому что опять же мы почему-то вот какой-то был такой рубеж ну, где-то в 90-х угу. когда Почему-то у всех стала вот потребность, и зачастую новости стали подавать вот это вот там жаренькое, горячее, там криминал, чернуха и прочее, прочее, прочее. И с одной стороны вроде бы как э, это давало рейтинг, люди смотрели это с удовольствием. С другой стороны, наверное, уже просто и приучили людей, и наверное и журналисты сами приучились подавать э, весь негатив, и стало такое ощущение, что у нас ничего хорошего не происходит. Да, что там, там взрывы, там еще что-то. Uh -huh. вот. И потом рем депрессии, там, давление, uh -huh. <laughs> еще что-то. Вот. Мне кажется, набор все-таки те хорошие, правильные вещи, которые происходят, их надо максимально освещать. Однозначно максимально, потому что, во-первых, это в первую очередь пример для подражания. Вот, в этом я четко убежден, потому что и не раз наблюдал. Сейчас просто не хочу, чтобы mm -hmm. это не было э, как реклама какая-то. Но не раз Уже я наблюдал, что вот какое-то э, озвучивается, показывается по телевидению какое-то, например, там мероприятие, что-то, кто-то, там, какой-то меценат, что-то, еще, как, как говорится, пропиарился, проходит какое-то время и уже другие делают что-то что, -то, что -то подобное. Вот. Поэтому э, я считаю, вот пиар хороших, правильных вещей надо делать максимально. Потому что, во-первых, э, еще раз повторяю, это пример для подражания, во-вторых, это просто повышает настроение всех тех людей, которые это смотрят, улучшает, стабилизирует давление, повышает появляются улыбки на лице, это, мне кажется, как раз то, чего в нашей жизни очень-очень не хватает. Ну и, что у нас есть добрые такие традиции благодейности, которые всегда существовали. Да, Женые, безусловно. Где межа людини безкорисної, чуйної и громадской ответственности, и громадянской ответственности? Ой, я не думаю, что тут вот какая-то есть, занятие. есть граница. Mm -hmm. Ну, во-первых, в любом случае, если какое-то доброе дело делается для какой-то конкретной цели, это, как правило, всегда и чувствуется массой. Как правило, все равно оно это один раз, два раза человек сделает. Как правило, все равно есть какое-то состояние души. Ну, злой человек, он все равно хорошие дела не будет делать, потому что Он по природі злой. -а, -а, границя, ну не знаю, не думаю, що тут можна десь... обмежити, так? Розмежити навпаки. Я хочу зараз запропонувати подивитися ще один відеосюжет про ще одну добру справу, яка відбулася, і про добру подію, яка відбувала відбулася наприкінці літа у дитячому містечку Каска. На майданчику біля паровозика сказати, що людне, це нічого не сказати. Діти усюди. Біля локомотивчика, в кабіні, на ньому, півроку тривав цей ремонтний марафон, а значить, і малюки не могли добратися до нього. Найбільше цікавість підігрівали останні дні, коли відремонтований паровозик від миколаївців відділяли лише мотузка з прапорцями. А ще майже перед самим відкриттям у топку було закладено капсулу часу взамін знайденої. Тепер вхід відкрито. Такому результату дивуються і ті, хто відновив паровозик факт. Я даже не ожидал, когда мы это начинали, что ремонт этого паровоза вызовет такой большой резонанс в городе, поэтому все действительно следили за всеми этапами работы. Фактически тут действительно, то, что мы тож ми сказать, построїли більшу часть заново, по тому що насквозь прогнивший. Дійсно, ще півроку тому паровозик виглядав зовсім інакше. Доступ до кабіни машиниста було давно закрито. З нього поступово зрізали запчастини. Він просто розвалювався на очах. Ми прийшли зимою з дітками. Это уже было после морозов, снег сошел, нам было очень больно, дуга отошла, она заржавела. И мы понесли эту дугу Юрию Любарову, вот, и эта идея о ремонте уже зрела давно. Он очень сильно переживал за сохранность паровоза, охранники за ним смотрели, но вот эта вот дуга была уже последней каплей. Оновлений паровозик виглядає зовсім інакше. Починаючи зі зміни кольору, він тепер яскраво, червоно-чорний. Такого видно здалека. І звичайно відкрили кабіну машиніста. Дітей з неї не витягти. Згадують і паровозик до ремонту. Лазила і на кришу. ось сюди, і ось тут була щель раніше. Ось тут от. Е, я внутріш залазив. як його розкрасили, ну і що його зробили. Тому що тепер можна заходити внутрі. Дійсно, кабіна машиниста привертає до себе увагу, і можна справді відчути себе у справжньому подязі нашого дитинства. Палаюча, наша справжня тупка це лише один з сюрпризів. Парвозик димить і гуде. Спецефекти вмикатимуть у вихідні. Крім того, в кабіні та машинному відділенні справжній міні-музей. Тут плакати з зображенням паровозів різних часів, а також інструменти машиніста. Ну что ж, заради таких эмоций, посмешек, щирых, так и треба Конечно, робити. конечно. Вот как раз это тоже ответ на вопрос, ну зачем это делать? Вот когда смотришь на вот эти детские счастливые лица, это же та энергетика, которая фактически, вот, ты сначала что-то отдаешь, потом ты получаешь. Это, наверное, как раз тот случай, вот, когда отдавая тебе старится, и оно возвращается. Потому что э, это не купишь за деньги. Это вот, опять же, там голоса избирателей можно покупать. Все покупают, это делается. А счастливые детские улыбки, ты их не купишь. А это... Можно говорить, что это там плюсик аури, там еще что угодно, но это мне, например, это добавляет настроение, счастье. Что это угодно. ваш коллектив работал, да? Да да да, ваши, да, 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 конечно. А, они работали как позаурочный час, как чу... а, не в час? Нет, я им оплачивал, конечно, все эти работы, <laughs> <laughs> это, это однозначно. А то, что они, конечно, тоже с особым трепетом mm -hmm. относились к этой работе, потому что каждый понимал, что он своих детей приведет туда, поэтому души в эту работу каждый, кто участвовал, он вложил чуть-чуть больше, чем в ту работу, которую он делает у себя на заводе. Ну, конечно, все-все mm -hmm. это ну, Boy, оплачивалось. Повертаючись до питання до теми громадянської відповідальності, дуже часто зараз така лунає така ідея проводити навіть конкурси серед громадських діячів на їх доцільність їх тем, яких пропозицій, проектів, які вони висловлюють. Як на вашу думку? Не знаю. Я взагалі уже конкурсом так ага. отношусь очень, ага. очень акуратно, я би сказав. И мне кажется, это уже будет какое-то такое легкое извращение, наверное, потому что эм, все это должно быть органично, и любые какие-то действия, они должны быть, э, ну, что называется, от, от души. Это, конечно, может не очень правильно там сравнение с каким-то творчеством, но тем не менее. Ну, как может быть конкурс на твою угу. общественную деятельность, Чем на твою громадскую позицию? Но цикаго. это, угу. не знаю, не, мне кажется, очень неправильно. Тут лучше, вот, опять же, судьи, скажем так, это вот те люди, которые получают позитив от твоей деятельности. А, звертаются часто по допомогу? а часто доводилось из разных причин. Приходится, конечно, приходится отказывать, потому что, к сожалению, бюджет нашего предприятия весьма-весьма ограничен. И те суммы, которые мы можем выделять на социальные проекты, mm -hmm. тоже имеют свои ограничения. Людей, которым требуются различные виды помощи, их, к сожалению, очень-очень много. И обращаются очень много с просьбами. И не получается, не получается удовлетворить все. Потому что все-таки мы, ну, не такое уж и большое предприятие. Вот. Поэтому ну, у нас есть небольшая группа людей, которые рассматривают. То есть у нас есть тот бюджет, который мы можем на это потратить. И те просьбы, с которыми к нам обращаются, рассматривают. И там уже по, по приоритетности. Uh -huh. где можем, там помогаем. Там, потому что иногда просьбы, конечно, немножко абсурдные, ну, поэтому... Пане Вячеславе, предприятие, как кажуть, на виду. Ви постійно і в пресі, і на телебаченні. Ну, є інформація, бачимо, знімають сюжети. І з'являються критичні і статті, і відеосюжети, матеріали. Як ставитися видок появи таких матеріалів? Абсолютно. І, власне, як колектив ставиться? Це ж спрямоване на колектив? Звісно, ну, я к этому отношусь достатньо спокійно. Хоча, ну, безумовно, будь-який людина, Что бы ни говорил, всегда критика, она всегда немножко там действует, да, от тебя на, на подсознание. Но при этом э, я к этому абсолютно ровно, нормально отношусь. Э, По-моему, это все время сказал э, Черчилль. Э, если вас не критикуют, если у вас нет врагов, значит, вы никогда ничего не отстаивали, значит, вы ничего не сделали полезного поэтому э, можно еще там целый ряд э, приводить цитат если есть враги значит есть наверное и друзья поэтому это такой нормальный процесс и любое предприятие любой человек который сегодня является где-то на виду он всегда э, пристальное внимание где-то это даже наверное определенный признак там ну, наверное, признать ну, известности быть, да. ну, а, потому что много внимания уделяется рассматриваются так, так поэтому мы достаточно открытые предприятия и тут я не вижу никакой особой проблемы и учитывая то количество неимоверное всевозможных проверок которые мы проходим постоянно вот тут нас уже тяжело чем-нибудь удивить. Поэтому есть, есть люди, которые могут что-то делать, а есть люди, которые могут только что-то говорить. Поэтому вот мы будем делать, а те пусть говорят, кто кто что умеет. Сейчас Потому... я дякую вам за разговор відверту розмову, як мені здалося. Спасибо. Им. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. До наступних зустрічі в ефірі.